Итак, сегодня я покажу, как сделать изображение в синфиге черно-белым. Вот у нас тут такая картинка. По умолчанию в синфиге нет такого фильтра, который бы позволял обесцветить вашу анимацию. Поэтому, чтобы добиться этого эффекта, нам придется немножко поколдовать. Значит, щелкаем правой кнопкой, выбираем новый слой, фильтры, ключ светимости. В результате у нас получается следующее. Ну, цвет еще остался, а чем темнее область, тем она теперь прозрачней. Но остался цвет, нам нужно его забелить. Добавляем, опять правой кнопкой щелкаем на созданный слой и добавляем прямо поверх него новый слой, геометрия, сплошная заливка. Ну и добавляем ее белую. Она у нас и так белая. И режим смешивания выбираем на onto. Английская версия. Вот, и остается нам добавить еще один слой, также сплошная заливка, но только на этот раз черную. И кладем ее в самый низ. А вот это все нам нужно изолировать. Вот в результате у нас получается черно-белое изображение. Вот и все.